вероятностью 100-500%, вот 100-500, вот какой бы я ни был умный, я себе квартиру сделаю, поставлю туда мебель, через полгода буду ходить, твою мать, блядь, нахуя ты сюда поставил? Знал же, все же знал. И один хер впендюрил. Будет так стопудово. Может быть, объем вот этого будет уже небольшой, но будет 300%. Я срок где-нибудь лжану. Слушай, мне вот прям интересно было почитать в комментариях, чтобы люди написали, чего они никогда бы не сделали, никогда бы не поставили, что касается мебели, ремонта и так далее. Вздрогнуть читать. Ну, прям интересно было.